В начале апреля в Камбодже установили памятник крысе. Крысу зовут Магава, и памятник он действительно заслужил. Магава 5 лет работал сапером и помогал расчищать минные поля, которые остались в стране после десятилетий войн. Мины – проблема без преувеличения глобальная. С ней годами, а иногда и десятилетиями борются во всем мире. Каждая крупная война оставляет после себя бесчетные минные поля, на которых люди продолжают подрываться спустя десятилетия после конца конфликта. Прямо сейчас в Украине снова минируют огромные территории. И разбираться с этим придется очень долго, уже после того, как война закончится. Сегодня поговорим о том, как решают проблему с минами. На эту тему нас навел пост движения сознательных отказчиков. Они помогают людям избежать призывной и контрактной армии в России. За это им спасибо и подпишитесь на них в Телеграме. Вполне может пригодиться. Ссылка на них в описании. А еще вот что хочу напомнить. У нас есть офлайн встречи зрителей моего канала. Проект такой проходит раз в месяц по субботам. И вот как раз завтра, 25 апреля, в субботу, состоится очередной раунд. Заходите на сайт и посмотрите, есть ли запланированная встреча в вашем городе. Они есть очень много где. Если нет, то вы можете стать тем, кто организует ее через месяц. Ну ладно, начинаем. Вообще, мины чуть ли не самое тяжелое последствие войны в физическом мире. Установить минное поле относительно легко и дешево. Да и способ обороны фронта это крайне эффективный. Но всякая война заканчивается. Наступает время мины убирать. А это уже дорого и опасно, а иногда никому и не нужно. В итоге, спустя годы, а то и десятилетия после последних выстрелов, люди продолжают подрываться на минах, спрятанных под дорогами, в полях и в лесах. Смерть гражданских – это всегда плохо, но когда люди умирают от последствий уже давно закончившейся войны, это как-то даже вдвойне жутко. А происходит это намного чаще, чем вы думаете. В 2024 году на минах и не разорвавшихся снарядах подорвались 6279 человек. Почти треть из них погибли. А страны, в которых опасными признаются огромные куски территорий, не могут их использовать. Совсем никак не могут. Там нельзя ничего восстанавливать, строить, нельзя вести хозяйство и бизнес. Нельзя вдохнуть жизнь в территорию, которая, возможно, процветала до войны. И тут не нужно быть специалистом, чтобы понимать. В конечном счете страдают и граждане страны, и ее экономика, ресурсов которой на разминирование может и не хватать. Мины делятся в основном на два вида – противотанковые и противопехотные. Первые, как понятно по названию, используются против танков и вообще против любой другой военной техники, и для человека, как следствие, они менее опасны. Во-первых, они просто крупнее и их легче обнаружить, а во-вторых, чтобы они взорвались, нужно больше давления, то есть вес танка или автомобиля. Их специально делают такими, чтобы на мине не подорвалась обычная пехота. Соответственно, человек своим весом мину не активирует. Реальная проблема – это противопехотные мины. Они меньше и взрываются от касания ноги человека. Часто достаточно малейшего давления, чтобы они сдетонировали. На них часто подрываются даже маленькие дети. Ну и противопехотные мины хорошо спрятаны в земле. С ними ставят растяжки. В общем, искать их и выкапывать дело неимоверно сложное, опасное и кропотливое. Поэтому и разминирование полей с ними идет очень медленно. Международное сообщество проблему, конечно же, осознало, причем еще после Первой мировой. Но делать что-то скоординированно по этому поводу не спешило. И пока политические силы разных стран прикидывали, как бы им подступиться к этому вопросу, на сцену вышла обычная американская учительница Джоди Уильямс. В 80-х она едет в Сальвадор и Никарагуа с гуманитарными миссиями. И своими глазами видит чудом выживших взрослых и детей, подорвавшихся на минах. Уильямс ужасает статистика. По всему миру новая жертва мины появляется каждые 20 минут. Суть проблемы вот в чем. Использование этого оружия, мин, еще можно оправдать военной логикой в день сражения, или в течение 2 недель, или даже 2 месяцев боев. Но когда объявляется мир, мина этого мира не признает. Она навечно готова забирать своих новых жертв. Как говорят в народе, это идеальный солдат или вечный часовой. Война заканчивается, а мина продолжает убивать. Понимая, что каждый день промедления стоит кому-то здоровья и жизни, Уильямс в одиночку запускает ICBL – международную кампанию за запрет наземных мин, и за несколько лет превращает ее в сеть, объединяющую 1300 НКО в 90 странах.
А уже в 97-м усилиями Уильямс и ее компании появляется документ – Оттавский договор, который в конечном варианте подготовила ООН. Договор этот запрещает конкретно противопехотные мины. Страны должны перестать их производить, все запасы уничтожить, ну и минные поля на своих территориях срочно все убрать. Большинство стран договор подписали и вроде как выполняют. Но в списке участников нет и не было большой военной тройки – России, Америки и Китая. Индия и Пакистан договор тоже не подписали, равно как и Иран с Израилем и 2 Кореи. В общем, кто собирается воевать, тот сам себя ограничивать не будет. В российско-украинской войне минные поля активно используются прямо сейчас. Поскольку Россия Оттавский договор не подписывала и не ратифицировала, она даже технически ничего никому не должна. Украина же договор подписала в 99-м и ратифицировала в 2005-м, но никакое международное право не пережило столкновение с реальностью. Украина использовала противопехотные мины еще во время войны на Донбассе. Ну а с началом полномасштабного российского вторжения, понятное дело, устанавливать минные поля стало обычным делом для обеих сторон. Сейчас Украина собирается официально выйти из Оттавского договора, но это уже простая формальность. Пока война не закончится, Украина приостановила свое участие в конвенции и сама лишать себя оборонительных возможностей не будет. Тем временем Польша, Финляндия, Эстония, Латвия и Литва из договора уже вышли, и все буквально за последние полгода. Эти страны больше всего опасаются угрозы от России, по вполне понятной причине. У них с нами есть общая граница, и большая. Поэтому они решили до последнего не ждать и начать запасаться минами на случай вторжения уже сейчас. Польша пошла дальше и уже установила минные поля на границе с Россией и Белоруссией в прошлом году, в дополнение к стенам, противотанковым барьерам и бункерам. Когда войны заканчиваются, решать проблему заминирования начинают не только международными договорами. В современном мире для этого есть несколько способов. Вернемся к крысе Магаве, которой поставили памятник. Животных действительно активно используют для поиска мин. Часто для этого тренируют собак. Вы наверняка видели таких, обученных искать взрывчатку в аэропортах, например. С минами принцип тот же. Собак учат распознавать запах взрывчатки внутри мины. Вот только весит собаки все равно много, поэтому в случае с минами имеет смысл использовать крыс. Они маленькие, их веса точно не хватит, чтобы подорваться. Магава, пусть и был крупнее обычной крысы, весил меньше 1,5 кило. И пока работал сапером в одиночку, проверил 140 тысяч квадратных метров территории и нашел более 100 мин, на каждой из которых мог подорваться человек. Естественно, Магава такой не один. У бельгийской организации АПОПО есть целая программа по тренировке крыс, и они продолжают расчищать камбоджийские минные поля. Но, конечно, в разминировании участвуют и люди. Как это устроено, расскажем после небольшой рекламы. Сейчас очень многие для путешествий удаленно оформляют себе карты зарубежных банков. И бывают они разных видов, виртуальные и пластиковые. У них функционал немного отличается. Что стоит учитывать при оформлении карты? Поэтому у компании SkyCards, которая дистанционно оформляет зарубежные карты, есть 3 разных предложения под потребности клиента. Первое, самое популярное, для поездок за границу. Для аренды автомобиля, бронирования отелей. Второе, для оплаты подписок и сервисов. Третье, для жизни за рубежом и регулярных переводов. Еще доступен семейный тариф. Если вы хотите оформить карту еще и члену семьи или другу, это будет гораздо выгоднее. Проконсультируйтесь с менеджером, чтобы узнать подробности и подобрать подходящую карту. Оформят ее всего за несколько дней по заграннику или внутреннему российскому паспорту и доставят в любую страну, где бы вы ни находились. Приложение банка, кстати, доступно на русском языке. Карту любого тарифа можно будет привязать к Apple или Google Pay, а пополнять прямо с российского счета по выгодному курсу. Нам такую карту тоже сделали. Мы протестировали. Все работает. Вот она. Важная деталь. Оформление происходит только по предоплате. Однако, если счет по какой-то причине не откроют, SkyCards вернет деньги. Переходите по ссылке в описании и активируйте скидку до 30% на услуги SkyCards по промокоду CATS. Ну или назовите его менеджеру на консультации, где вы сможете сразу подобрать тариф и задать вопрос. Ссылка для связи с менеджером в описании. Продолжаем. Мы говорили о том, как расчищать минные поля помогают специально обученные собаки и даже крысы. Но, конечно, в разминировании участвуют и люди. Минное поле делят на участки и квадраты.
Сначала прокладывают проход, своеобразную тропинку, по которой можно безопасно передвигаться вглубь сектора, и затем методично проверяют всю территорию. Делается это при помощи металлоискателей. Когда сапер находит мину, ее осторожно достают, стараясь не активировать детонатор. Процесс этот очень рискованный, поэтому если рядом нет зданий, и это в принципе возможно, саперы предпочитают подрывать мины прямо на месте. Естественно, саперы при поиске носят защитную одежду и броню, но полностью от взрыва она не спасает. С металлоискателями проблема еще в том, что они реагируют вообще на любой металл, иногда даже на саму почву с высоким содержанием металлов. И чем больше таких ложных срабатываний, тем больше времени саперы тратят впустую. Если учесть, что современные мины металла могут и не содержать, уповать остается на животных, чующих запах взрывчатки. Или и вовсе подрывать самостоятельно. Для такого разминирования используют технику. В этом вопросе преуспевают сами армии, проделывая пути через минные поля во время войны. Самый легкий механический способ – взять бронированную машину и прикрепить к ней минный трал, устройство, которое будет безопасно взрывать перед собой мины. Такие машины работают и с противотанковыми минами. Они либо катятся по земле спереди, либо давят на нее, и мины взрываются еще до того, как на них наедет машина. Когда-то в качестве тралов использовали монструозные приспособления из цепей с металлическими шарами на конце. Цилиндр крутится, шары бьют по земле, мины взрываются, путь расчищен. Сегодня устройства прикрепляют уже на обычные танки, чтобы не тратить деньги на специальные бронемашины. А те, кто более продвинут, используют роботов. Они делают все то же самое, что обычные тралы, но уже без людей. На нынешней войне разминированием тоже занимаются и иногда делают это не самым обычным, но довольно быстрым способом. В ход идет машина с тросом, вдоль всей линии которого закреплена взрывчатка. Трос выстреливается вперед, падает и детонирует, и взрывает ближайшие мины. Проход готов. Такие машины есть у России, а Украине их поставляли американцы в 23 году. Но их все-таки мало, и к какому-то прорыву на фронте они не привели. Ну а самый такой старый, дедовский способ решать вопрос минных полей – это, конечно, ничего не делать. Даже сейчас со всеми доступными технологиями ресурсов государства и всяческих организаций просто не хватает, чтобы оперативно разминировать поля. Поэтому нередко такие зоны просто помечают яркими знаками, пишут мины, рисуют черепа с костями, ну и все, так и оставляют. Способ, понятное дело, временный, хотя в Европе до сих пор можно набрести на такие огороженные территории. Но и этот способ требует ресурсов. Во-первых, поля большие, территории надо отметить значительные. Найти каждый проход и каждую тропинку к опасной зоне. Во-вторых, люди на знаки реагируют наплевательски. Кому-то срочно надо именно туда, у кого-то прямо здесь кратчайший путь до дома или фермы. Но уж дети могут просто не уметь читать и не понимать знаков. В общем, сколько ни пиши, проход закрыт, кто-то да все равно пройдет. В-третьих, часто никто не знает вообще, где эти мины лежат. В профессиональных армиях есть жесткие правила по минированию земель. Обязательно отмечать локации, записывать координаты, рисовать карту и потом все эти данные отправлять наверх в 5 разных мест, чтобы точно не потерялось. В хаосе войны правила эти часто забывают, ну или просто не используют. А в нерегулируемых конфликтах какие-нибудь повстанцы о подобных вещах даже и не задумываются, и карт никаких не рисуют. В Камбодже, где 5 лет геройствовал Магава, ровно такая ситуация. Информации о минных полях либо вообще не было, либо не нашлось данных от 20 воевавших сторон. В итоге, после конца войны осталось только мутное представление о том, какие примерно территории заминированы, и на поиск конкретных мест уходит еще больше времени и сил. Часто разминированием приходится заниматься частным некоммерческим организациям, потому что у многих государств на это просто не хватает ресурсов и технических знаний. Помимо упомянутой Камбоджи, крупные минные поля остались также в соседних Вьетнаме и Лаосе. Также в Мьянме, где прямо сейчас гражданская война, в Сирии, где война вот только закончилась, Ираке и Афганистане, Балканских странах и множестве других государств по всему миру. Вообще угрозу представляют любые оставшиеся в земле снаряды. Во Франции до сих пор существует так называемая красная зона на севере страны, где проходил Западный фронт Первой мировой. Его линия не двигалась годами, и стороны забрасывали друг друга невообразимым количеством артиллерийских снарядов, иногда до 1 миллиона выстрелов в день. После конца войны французские власти поняли, что некоторые куски территории восстановить просто не получится. Почва была буквально забита неразорвавшимися бомбами, в том числе с отравляющим газом. Поэтому создали красную зону, в которой запретили жить, рубить лес, заниматься сельским хозяйством. Словом, запретили вообще все.
Чем-то это напоминает Чернобыльскую зону отчуждения, только опасность не в радиации, а в уникальной возможности подорваться на немецкой бомбе 1916 года производства. Ну а вокруг красной зоны, в менее опасных территориях, фермеры до сих пор находят в земле снаряды и осторожно складывают у дорог, откуда их забирают французские и бельгийские военные. За последние 4 года минными полями покрыли огромные территории вдоль фронта российско-украинской войны. ООН оценивает, что в поисках мин нужно будет исследовать почти четверть украинской территории. По такой метрике именно Украина теперь самая заминированная страна во всем мире. Усугубило ситуацию же то, что усугубило военные действия в целом – дроны. Сейчас минные поля не обязательно устанавливать даже вручную. Мины можно сбрасывать с беспилотников, как с обычных квадрокоптеров, так и с крупных, вроде российских шахедов. Отступая из частей Украины 3 года назад, российские войска заминировали огромные территории. Как и во французской красной зоне, не разорвавшиеся снаряды тоже огромная проблема. Но здесь отдельная угроза уже не содержащие отравляющий газ снаряды, а кассетные боеприпасы, которые используют обе стороны. Значительный процент мини-бомб в них не разрывается сразу, а остается в земле, фактически превращаясь в мину. Минные поля появились и относительно далеко от фронта. Как Россия, так и Украина выстроили оборонительные линии в той части границы, где активных боевых действий нет. Это Черниговская и Сумская области с украинской стороны, Брянская, Курская и Белгородская области с российской. И есть немалая вероятность, что когда война закончится, все эти минные поля даже и не будут убирать, а просто оставят на месте. Вряд ли границу откроют оперативно. Такие примеры миру известны. Корейская война закончилась 70 лет назад, а демилитаризованная зона между двумя Кореями заминирована до сих пор. Соответственно, и опасность от мин сохранится. И приграничные территории на десятилетия нельзя будет нормально использовать и там жить. Мины – это самое терпеливое оружие в истории. Им не нужны приказы, договоры читать они не умеют. Они просто ждут, пока кто-то на них наступит. И не разбираются, кто наступил – солдат или фермер, женщина или ребенок. Пока политики согласуют каждую запятую в новой конвенции, пока армии наращивают вооружение для обороны, очень важную работу делают те, кто не так заметен. Маленькие крысы в Камбодже, собаки и другие животные, которые работают над разминированием больших минных полей. Ну а главное, это, конечно, люди, которые вынуждены работать с этими минами и разминировать их. Саперы с металлоискателями под Харьковом и волонтеры, помечающие опасные квадраты где-то под Суджей. А путь этот и вовсе начался с одного единственного человека – с учительницы, поехавшей с гуманитарной миссией в далекую страну. Когда война закончится, разминирование территории станет одной из важнейших задач по восстановлению как Украины, так и России. Чтобы мало-помалу, почти незаметно, вернуть жизнь туда, где ее сейчас нет. До завтра.